Здравствуйте, меня зовут Андрей. Я работаю тренером по спортивной акробатике в батутном зале Fly Family. Работаю тренером уже более 10 лет. Преподаю как акробатику для детей, так и для взрослых. После института физкультуры Краснодарский государственный институт я закончил. Начал работать в цирке артистом-акробатом. Я могу дать вам базу акробатическую, да, на основе этой базы уже, например, я или другие тренеры дадут вам дальнейшее развитие ваших элементов, как в зимних видах спорта, там на сноуборде, на лыжах, так и в других видах спорта.